Вас приветствует компания Фогель. Мы профильно занимаемся ремонтом рулевых рейк. По данной рейке обратился клиент с жалобой на очень сильный стук, поэтому приступаем к первичной диагностике рейки. Итак, произвели диагностику механической рулевой рейки. Видим то, что остаточный люфт у нас после корректной регулировки 1 мм, было около 3, что для данной рейки вполне нормально. Присутствует стук со стороны втулки, очень большой, который может поддаваться на другую сторону, где находится у нас первичный вал. Данная механическая рулевая рейка у нас полностью подлежит к ребилду. Также видим то, что тяги у нас в хорошем состоянии, поэтому мы просто будем изготавливать новую втулку. Приступаем к разбору рулевой рейки. Разобрали рейку. Видим то, что заводская поджимка у нас в идеальном состоянии, что по внутренней части, что по наружной. Заводская втулка у нас сильно изношена, то есть заводское качество исполнения самой втулки очень плохое. Несем рейку на мойку, а далее передаем в токарный цех. Отмыли рейку, проверяем рейку на биение. Видим то, что биение у нас в допуске. Подготовили рейку к сборке, заменили о-ринги на новую, изготовили втулочку, приступаем к сборке рейки. Ремонтировали рейку, остаточный люфт у нас также 1 мм. Видим то, что стука со стороны зубчатой пары у нас нету. Устранили стук со стороны втулки с использованием нашей усиленной. Закончили ремонт рулевой рейки, установили пломбы, также присвоили серийный номер. Все, рейку можно отдавать клиенту.